Прилет! Они прям плотно разбирают этот дом. Что у вас, пацаны? Ну что, двухсотый? Из... Пан командир копает яму. Оп, а что это за сброя такого? Скары. Скары. Арно сброя, да, да взяли. А рельсу шьет? Нет, рельсу не шьет, настреляет поточнее. Еще. В рельсу попадет? Две ступеньки это уже блядь, Достижение. Отчет будем писать, типа, что сделали за день? Две ступеньки. Завались. Пезац. Пезац. В Давайте я когда был? Со спиной тип короче там на костылях показывал видос они конечно засняли мощно вот он вот так вот вылазит с гранатомета стрелять а его снимают пацаны и короче танк прилетает снаряд вот такой у нас, ну где-то он тут стоит а он туда прилетал ага. <с... с>... Ф... <с>... у меня танк страшный, страшная да. штука страшная штука Просто да. даже в видео страшно смотреть. Да. Самое страшное, что у него выход, приход одновременно. Да. И бьют точно, блядь, в точку могут кидать. Если их не пугать, то это блядь. они унижают просто пехоту. Летай. Давай. Отпишись Прилеты, видим прилеты. Видим прилеты. Видел прилет? А, в Крпиу смотрел. Вот сюда. Таксист, сталкер, проверка звездку. Скажи, что все добро. Чу, это бы добро? Э, скажи, что бачимо прилеты по Отсюда как на долоне. Я не знаю, как в неё будут заходить. Еще прилет передай координаты прилета что сашка хотел бы этим заниматься больше да, да. это у них мины такие, такие. не самые крутые ой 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 а ты все знаешь надо чеку снимать а какие крутые американские есть американские там такое Выставляешь, как он взорвется. Ой-ой-ой, сейчас полетим на высоте, еба! Так, тут никого нет. Чтобы никто мы не стреляв. Эх, прилетка! Бк-то над нами прям прилетел. спалили миномет все таки упал. Вот, эту, вот эту картинку держи куда попаду? скажи что я не могу выехать эхо... что мы подавлены огнем я особо не могу ничего сделать вот как есть Вот будем работать с обстрелом выносная антенна ладно попустились это не прилет вон прилет дай координаты прилета тор надо сфоткать коры от

Шейка тут, кстати. Не очень, на самом деле. Если в два раза глубже было. Для снайпера, смотри, бах! Не, если вот тут где-то попадет, контузит. Созн... Сознание потеряешь, ну... ну. ты да. В смысле, я нет. Ну, да. Он опять прилет. Даем координаты. Вот сюда. Да, вот сюда. Тор, давай еще координаты. Прилет снова почти туда же. Вот сюда прилетело. Да, чей-то Майлик умер. Свадебная съемка там. Движения не наблюдаю. Вижу, Вер... <с>... Бля... Погоди писать курок вот прилет по дороге координаты прилета еще туда давай вот так еще прилет 15 минут. а тут целый целенькие мины давай, давай. У нас под рэбом только лучше работает. Плюс. Сюда. Ты его как жука. Вот это, это хорошо, что морозец и эта вся земля как-то сухая. Ну, ну, то, бля... Прикинь. Дошь. Багнюка, Багнюка стояла бы, бы. Нет, а просто, блядь, воды, Все ваши американские вещи Были бы в гауне И резиновые сапоги Казались бы, блядь, ух Я ну, ходил в резиновые Мне не понравилось Ну, я ходил но на... Я потом просто забил, ходил в талонах И неделю их не снимал И у меня Распухали ноги, блядь Ты не смог их снять? Не, пока я ходил, у меня ноги не болели. Только я их снял, я не мог ходить, блядь. Потому что Они... талоны святые. святые. Да. Они настолько распухли. <святые> Осколок, смотри. А ты говорил. <святые> вот прямо здесь. <святые> не, ну мы старались со ступеньками. Ой, хороший прилет. Вот он. Прям вот в этот домик. Домик. Это первый и второй. Да, первый домик. Первый домик. И еще туда же. Туда же прилетело, пусть повторяют, если они туда целятся. Они прям плотно разбирают этот дом. Видим два прилета. Один. Один вот здесь, да? Да, да. О, все, потеря дрона. Спасибо. Да, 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 всё, Его сбили. Потеря дрона сбит стрелковым огнем. Да. Это дрона, стрелковым огнём. Ладно, мы хотя бы стреляли. Короче, прилеты были неплохие, пусть повторяют. Да, пусть повторяют. Печальненько. Печальненько, да. Я вот так героически спас первый раз. Ну что, хлопцы, без дронов кто мы? Штурмовики? Пойдем за этим. Это не <с> да рано или поздно. Как Йос... отработал. Да. Паша сегодня его, блядь, мал на <с> да. филигранным способом. Но потом он пал вирейки. Ему камеру, получается, не повредили, он начал просто падать и вращаться, mm. и куда-то дали в какой-то лопасть или может на таран взяли знаешь как оно бывает я видел уже много такого давайте тридцатку попробуем поднять ну, сейчас отстреляю да -да -да. на 500 рады Все, я контужен, отпускайте меня на. Я буду комментировать для вас. что тебя шнурок бросил. А? Шнурок бросил? Да, если нет. есть. Но мы из-под огня не сможем работать. Нет, да. Нет, нет. Что-то настроение как-то ухудшилось. Да, что началось-то, вроде так неплохо было. Надо по тем мавикам стрелять, явно были вражеские крыгувальники. Ну, просто она ну, обычно, знаешь, как ты такой пересидел, обстрел и выпивал. Нас стреляют уже час. Тор, а? там в тебе дырочек не появилось? Нет. Хорошо. <связь> Уша немного. Да, мне тоже левое ухо поддавило немного.

назад в том же порядке тем же макси тем же маршрутом только больше идем по окопам там где есть трудно найти по долгом смельчаки танк. Это что было? Это осколок. Большой осколок, он как вертолетик. Mm -hmm. Сука, ненавижу, блядь, анкети. Ну, у нас Единственное, что неплохо, если он прямой. Еб... у нас понижение тут. Да, Бл***ь, хоть Starlink смотали. Ты да***ь, Где наши камикадзе дроны? Где наши камикадзе? Сучье вымя. Это он ну, лупит прямо перед нами, что ли? Угу. В автомате 20. Он, он, уже штук 8 ебанул. Сейчас я надеюсь, у него что-то заклинит. Ну, надо потихоньку переходить. Эх, давайте. Короче, Саша, ты готов идти? Да. у вас, пацаны? Ну все, двухсотый? Ну, да. да. Трое вас буду. Да. да. Эвакуацию уже запустил? Нет. Не. А ну идем. 5. А мы разведка. Да. Пригодно. А? Что там? Да что ху... знает. Покорректировали мавик, сбили, блядь. И... Видимость ну, такая, шо. не такая что Артиллерию корректируй. Сюда. Зачем тебе сейчас калаха? Все же наши О, камикадзе. Здорово, что у вас есть справа? Ну, нормально. А вы здесь все летали, нет? Ну, нет. Это... А, это ваше а, тут только шума Мавик поднимался? А, нет, наш уже, уже проехал. Давайте, давайте. Да, вы уверены? Да, да. По открытой дороге? Тут было так, да? Класс. Сейчас, секунду, мне передохнуть надо. Да, Через три минуты забирай нас на точке Как принял. Пацаны, пропустите. Вітаю, друзі! Мій позивний Абдула, я командир підрозділу ТЕРА. Продовжуємо воювати під Бахмутом. Русня пише, що ми мертві або в полоні. Це не так. Всі живі та неушкоджені. Дякую всім тим, хто нас підтримує. А всім, хто хоче долучитися, маємо збір на дрони та ремонт автівок. Силка на нього закріплена в описі до відео. Також в нас є Patreon і нещодавно створили телеграм-канал. долучайтеся. Друзі, тільки разом ми зможемо перемогти. Слава Украине!